Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда, на эти мягкие подушки поближе к камину. Располагайся поудобнее, расслабься и слушай. Сегодня мы продолжаем читать поэму Лонгфелла «Песнь о Каявате». Трубка мира. На горах большой равнины, на вершины красных камней, там стоял владыка жизни, Китча-Манета могучий, и с вершины красных камней созывал к себе народы, созывал людей отсюду. От следов его струилась, трепетала в блеске утра речка, в пропасти срываясь и жгутой огнем сверкая. И перстом владыка жизни начертал ей по долине путь излучистый, сказавши: вот твой путь отныне будет. От утеса взявший камень, он слепил из камня трубку и на ней фигуры сделал. Над рекою прибрежья на чубук тростинку вырвал, всю в зеленых длинных листьях. Трубку он набил корою, красной ивовой корою, и дохнул на лес соседний. От дыхания ветви шумно закачались и, столкнувшись, ярким пламенем зажглись, и на горных высях стоя закурил владыка жизни трубку мира, созывая все народы к совещанию. Дым струился тихо-тихо в блеске солнечного утра. Прежде темною полоской, после гуще синим паром забелел в лугах клубами, как зимой вершины леса плыл все выше, выше, выше. Наконец коснулся неба, и волнами в сводах неба раскатился над землею. Из долины Тавазента, из долины Вайоминга, из лесистой Таскалузы, от скалистых гор далеких, от озер страны полночной, все народы увидали отдаленный дым Бакваны, дым призывной трубки мира. И пророки всех народов говорили: то Баквана, этим дымом отдаленным, что сгибается, как ива, как рука кивает, манит, Китча-Манета могучий, племена людей сзывает, на совет зовет народы. Вдоль потоков по равнинам шли вожди от всех народов, шли чактосы и команчи, шли шушоны и амоки, шли куроны и ментены, делавары и магоки, черноногие и поны, аджибеи и дакоты, шли к горам большой равнины пред лицом владыки жизни. И в доспехах, в ярких красках, словно осенью деревья, словно небо на рассвете, собрались они в долине, дико глядя друг на друга. В их очах
глядел на гнев их лютый, как на злобу малолетних, как на ссору в детских играх. Он простер к ним сень десницы, чтоб смягчить их нрав упорный, чтоб смирить их пыл безумный мановением десницы. И величественный голос, шуму вод подобный, шуму дальних водопадов, прозвучал ко всем народам, говоря: «О дети, дети, слово мудрости внемлите, слово кроткого совета от того, кто всех вас создал. Дал я земли для охоты, дал для рыбной ловли воды, дал медведя и бизона, дал оленя и косулю, дал бобра вам и казарку. Я наполнил реки рыбой, а болото дикой птицы. Что ж ходить вас заставляет на охоту друг за другом? Я устал от ваших расприй, я устал от ваших споров, от борьбы кровопролитной, от молитв о кровной мести. Ваша сила лишь в согласии, а бессилие в разладе. Помиритесь, о дети, будьте братьями друг другу. И придет пророк на землю и укажет путь к спасению. Он наставником вам будет жить, трудиться с вами, всем его советам мудрым вы должны внимать покорно. И умножатся все роды, и настанут годы счастья. Если ж будете вы глухи, вы погибнете в раздорах, погрузитесь в эту реку, смойте краски боевые, смойте с пальцев пятна крови, закопайте в землю луки, трубки сделайте из камня, тростников для них нарвите, ярко перьями украсьте, закурите трубку мира и живите впредь, как братья. Так сказал владыка жизни, и все воины на землю тотчас кинули доспехи, сняли все свои одежды, смело бросились в реку, смыли краски боевые, светлой, чистою водою, выше их вода лилася, от следов владыка жизни, мутной, красной водою, ниже их вода лилася, словно смешанная с кровью. Смывши краски боевые, вышли воины на берег, в землю пальцы зарыли, погребли в земли доспехи. Кич манит могучий, дух великий и создатель встретил воинов улыбкой, и в молчании все народы трубки сделали из камня, тростников для них нарвали, чубуки убрали в перья и пустились в путь обратный. В ту минуту, как завеса облаков заколебалась, и в дверях отверстных неба Кичи Манета закрылся, окружен клубами дыма от ягваны трубки мира. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания. До следующей встречи у камина.